команды выйдут из отпуска, там начнутся более шевеления такие конкретные. Ну, пока тишина. Какие задачи, возможно, может, они уже есть, сформулированы учредителями клуба, будут поставлены перед командой на следующий чемпионат и на розыгрыш Кубка УЕФА? Ну, на чемпионат пока задач мы, нам никто не озвучивал. Это, наверное, будет сделано уже позже, ближе к началу следующего сезона. А что касается глубкого УФА, то у нас всегда задача одна и та же. Надо как можно дальше пройти, зарекомендовать себя в этом европейском турнире. А как вы считаете, вот по чемпионату, если брать, мы максимум, на что мы можем рассчитывать, это тройка, или все-таки мы хотя бы по составу там или еще по каким-то параметрам готовы все-таки потягаться и за серебро. Ну как, мое мнение, ну, шахтеру, да, безусловно, там подбор лучший. Шахтера, или, да. Да. А там... Я считаю, я вот уже говорил на своей конференции на неофициальном сайте клуба, что по моему глубокому убеждению, тот состав, тот состав игроков, который меня на сегодняшний день располагает Днепр, предполагает борьбу за Лига чемпионское место. То есть с Киевским Динамо мы вполне можем соперничать за второе место в чемпионате. Украины. Первый круг чемпионата прошлого это показал. Это только показал, конечно. Я больше скажу, даже тут mm -hmm. нисколько не сколько первый круг показал. Вот Как-то сейчас об этом все уже забыли. Если я не ошибаюсь, после шестого или седьмого тура мы опережали Киевское Динамо чуть ли не на 10 очков. То есть, да. сколько очков мы потеряли до конца чемпионата, что мы не только... Так все. Мы, по-моему, проигрывали очко только Шахтеру. Там, ну, да, по, по да. А в конечном итоге мы отстали Металист, от Металлист э, неизвестно где был. Совершенно верно. Но потом они шли туда, а мы, а мы оттуда. Да. Они на ярмарку, а мы, <laughs> мы с ярмарки. Команда ушла в отпуск ну, с массой нерешенных проблем и, прежде всего, наверное, внутренних. Как вы думаете, какой она из этого отпуска вернется и удастся ли тренерам принципиально изменить ситуацию в коллективе и подвести к чемпионату? Я уже говорил о том, что я хочу очень в это верю. А если вдруг? Ну, мы будем разбираться. Пока, пока я ничего не могу сказать. Я знаю только один, что футболисты должны выйти из отпуска уже полностью готовыми к работе. Никого мы сами-то они, сами они хотят. Ну, по крайней мере, говорят, говорят, что хотят. Потому что на словах Как, как бы на поле да. не, особо, а, не, не особо видно. Я говорю, вы можете, там, Динамо там уже 10-0 проиграть, но вы хотя бы бейтесь, хотя бы старайтесь. Ну, вот Олег Валерьевич же говорит, что в принципе вот он как с высоты своей грудской карьеры, он говорит, что ну хорошо, допустим, там тренеры плохо подготовили, но если ты хороший футболист, в принципе, я с ним согласен. Ты ну, хотя да. бы выйди 15, 20, 30 минут покажи, что ты можешь. Потом ты, допустим, там физически сдашь, там. Ну, да. Хотя бы какое-то время ты же можешь показать свой класс. Ну, не получается. <звы> Я к чему это спросил? Потому что, ну вот если, допустим, все мы этого не хотим, но так случится, что команда ну, забуксует, да, не будем говорить провалит, забуксует на старте чемпионата. Хотя осенью статистика показывает, что как раз они к осени набирают, в общем-то, <звы> <звы> ход. Возможно же будет возвращение к тому разговору, который состоялся у вас с учредителем, правильно? И если он состоится, этот разговор, наверное, он уже будет, может быть, более принципиальным и результат быть другим. И опять же, получается, сезон вылетит, если вдруг какие-то начнутся телодвижения с заменой тренеров там, и так далее. Не, ну почему вылетит? Во-первых, у Протасова еще год контракта. Вот, и я так понимаю, что он его отработает до конца, а там мы уже будем смотреть. Но по крайней мере я считаю, что э, я буду об этом просить Игоря Валерьевича, чтобы э, команде надо двигаться вперед, надо ставить задачу, я думаю, даже уже не тройку. Тем более, что вот я же говорю, что, по, по моему мнению, мы нормально укомплектованы для того, чтобы решать уже более серьезные задачи. Еще же есть такое понятие, как вот э, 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 игры у команды нет? Нет была бы игра, был бы результат, я в этом даже не сомневаюсь. Но даже вот с точки зрения отсутствия игры, вот это вот очень настал. Ну Вот первое, что бросается в глаза, даже не там, я небольшой специалист, это полное отсутствие вот именно игры, каких-то тактических схем, понимания игроками, зачем они на поле, что они там должны делать и как играть. Ну плюс отсутствие физической подготовки или слабая физическая подготовка и какой-то воли, какого-то вот настроения, то есть блеска вот этого в глазах. Вот эти проблемы, наверное, как бы надо решить. А что еще вот волнует вас как директора, скажем, может быть, в устройстве нашего футбольного, хозяйства в целом и в Днепре? Все ли хорошо, все ли? Ну, я считаю, что сегодня, если говорить о нашей команде и о клубе, то инфраструктура... Э то, чего мы достигли за это время, то есть, и база у нас модернизирована. Все футболисты, которые впервые попадают, им очень нравится. Стадион, вы сами прекрасно знаете, что уже находится на финише. хотя о стадионе, когда все-таки что-то он уже пошел. По Начинается я... похожим на наш традиционный долгострой. долгострой Да, нет. Я думаю, что все-таки мы уже это где-то в течение двух-трех месяцев закончим. По крайней мере, представители фирмы Хокте говорят о том, что где-то конец августа. То есть, они называют... уже потихоньку в себя приходят. Называют, да? срок конец а августа. Ну, посмотрим. То есть, по большому счету, у клуба сейчас нет никаких проблем. Кроме отсутствия результата в турнирной таблице. Хорошо, будем надеяться... Нет, еще спрошу. Вас много спрашивают. Вот мы сейчас поговорили, я читал онлайн ваш другие какие-то интервью. Какие вопросы вам не задают, а вам хочется на них, вот хотелось бы. О, нет, это очень, очень много вопросов задают, причем из разных областей. Я даже не могу какой-то выделить участок, скажем так, вопросов, которые не задают. Задают, задают, задают и... Ну вот я заметил, что перестали задавать и упрекать вас <къех> в плохой работе с болельщиками. <къех> То есть как-то раньше это было, это было постоянно. А, кстати, клуб активно контактирует и сотрудничает? Ну, конечно. У нас есть группа ребят, которые занимаются фонд-движением. Мы всем стараемся помогать, в том числе и материально. Частично берем на себя расходы по выезду болельщиков на игры чемпионата Украины. Атрибутикой помогаем. То есть мы нашли достаточно хороший контакт именно с группой актива нашего фонд-движения. Пока у нас, не у нас к ним нет претензий, не ни у них, к нам, надеюсь, тоже нет. Понятно. Спасибо за этот разговор. Мы давно не общались, наверное, года два уже как, как минимум для аудитории наших телезрителей. Что тут можно сказать? Можно только пожелать, чтобы команда вернулась из отпуска и подготовилась к следующему сезону. Действительно достойно и отработала во всех смыслах этого слова то, что в нее вложено и учредителями, и администрацией клуба. Удачи в новом Спасибо. сезоне. Спасибо. Спасибо.